Біфрен спокій за ясної голови. Інтернет афери Сучасний вірус потерпають маси антидоту нуль. Ми покажемо вам реальні схеми обману, щоб пастки аферистів не попали в. День. Сьогодні в програмі. Якщо він працює аніматором, он, он заходить. Оп, Здрасте. Здрасьте. А тут сказали удачи. А на сколько заграется молодой Дед Мороз? Если <музык> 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 запальна Гавайка, хочет его растопить. А можно откровенный вопрос? Вот на то, что я пьяный. та па, па пам <кій> Давай. Коли на гачку кидала сайту оголошень. Скокависав. Скока вис... на сасу. Зустріч з ним може обернутися пасткою. С'єла. Всім привіт! Це не чувак з жахів Криш. Це наш йтішнік, наш хакер, наш дімон. <кій> it боб хакер, член команди, знаходить авиристів в інтернеті. Відправляє руку на розслідування хакає для розваги телефону крістіним. Весь час був поза кадром, але саме він і знаходить для нас більшість афер в інтернеті. <звук> Не думала, що буде хтось говіркіший, ніж наш бармен Саша. А ти мовчиш прямо на Оскар. О Боже, ну... Давай, давай. А что это? Мы засмагаем? Ага, это крем для засмаги. Так, просто дуже рідкий, е, хоча брали на підсухне сухий. Я поняв вперше бачу людей, які п'ють крем для засвідки. Ну в наступному розслідуванні і не таке. Побачиш, до речі, афера з покупкою машини на сайті оголошень. От вам захотілося, наприклад, на дорогу тачку, і ось оголошення Приганяю за кордону недорого. А насправді таке попадало. Між іншим мені вперше прилетіла помста від афериста. на кидала з сайту оголошень. Скільки ви сосу? От скільки на сосу? Сосун. Сосун. Який продає неіснуючі машини. Вони в день пачками <риснете> цих людей кидають. З того предоплату, з цього предоплату, з цього предоплату. його, я вас прошу. Головне його виманити. Пусть із вольда пара буде дві. Чи мені ж таку таблузку надіти? Я ж так не можу. Він так і не відповідав. Ну, зрозуміло, я все. Щоб на встрече потрапити в его пастку съела Короче, то есть реально гаражи Просто он мне в Альбер... уточнил, типа, да. на первой развилке гаражи. Типа, да. вот там точка встречи вообще-то. Это еще не... Сильно романтичное место, Но я еще не да, да. И чекая на мене без на зустричь. Саш, давай послушаем. Все удивительно, что он, конечно, согласился на встречу прийти. Это такое, это нонсенс. Они обычно кидают людей тупо виртуально через вайбер, получая предоплату и... Пока. Але сьогодні погодився прийти на зустріч. Нормально. Нормальний. Дякую. Досі прийшла я, я така тебе. О, господи, чупака, брам! Спасибо, Саша. Ні, шутки-шутки, але на самом деле максимальна внімательність. Але я ще не знаю, що погодився аферист не просто так. Кріс іще точки, будемо рядом. Да, все, я слышу. Я так понимаю, тут развилка, вот -то она. Встановила еще одну прихованную камеру на каминчик. И даже не подозреваю, что скоро начнется это. Ты, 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 будешь, ты А здав нам його Аркадій два дні тому. Я б за горло ету сволоч би точно подержав би, якщо би, конечно, не шов і поймав. Так укладно но... проблема, що на вони не ходять. Їм нормально вони себе чухають, кидають через вайбер, отримують предоплату і лежать себе на диване. Чого їм настріча то ходити? От в этом і проблема цієї афери. Задача що? облізати вас до того, щоб ви кинули предоплату, а после вас послать нахер. Я уверена. Так і було. Так і було. Аркадій хотів купити машину і знайшов привабливе оголошення. Машину шукав давно, а тут ще така цена. Я смотрел это объявление, и именно та машина, которую я искал, и за такие деньги, ну, купить ну, такую здесь невозможно. Понятно, цена, просто, я так понимаю, мега просто соблазнительная, а, да? Да. А искать она головна приманка таких оголошень. Ну, эти сволочи на этом и играют. Естественно. Так они из этого делают крючок. Они специально делают тачку, которая дешевле в пять раз там, условно. Вот Аркадию и пообещали пригнать тачку. Сначала он взял предоплату, сколько я отправил. Сколько мы отправили уже? 500. Потому что он сказал просто предоплатку, чтобы я был спокойный, что я гоню из-за рубежа, да, там весь прикол? Да, да. да так и было. Потом э, началось на бензин, потом какие-то проблемы, на таможне, Вышли денег, вышли денег. Я уже не Ну стоп, То есть, это уже типа... какой-то развод. Они доят пока доятся. То есть пока человек верит, что надо на бензин, на там, я не знаю, капля цаплей для водителя, как который перегоняет дыр. машину. Да, потерял техпаспорт водитель, надо срочно перекиньте ему хотя бы 200 долларов. Они придумывают все, что угодно. И на это же народ и ведется, думает, такой приличный мужик, вроде поговорили. Паспорт Фа присылал уже, небось? Конечно. Когда... Конечно. То, типа, вот, доказательство, что я реальный человек. Конечно, да. Что ж мне Зачем мне эти проблемы? Вот да. мой паспорт, вы можете пойти в полицию. А паспорт слипал. А паспорт любого человека из интернета, которого взял в вы что, не будете проверять? Да, не проверял. Не проверял. И за заголовную. А машины так и не побачил. И самое интересное, что свое объявление, которое висит у них, они его даже не удаляют. А зачем удалять? А что они? Они даже продолжают кидать людей, они знают, что их не найти. Проблема аферы в этой в том, что их реально не найти. По номеру же телефона невозможно найти. Они прекрасно это знают. И они в день пачками этих людей кидают. И с того предопадать. С этого предопадования. С этого не, я вас прошу. Проблема в том, что они не ходят на личную встречу. Ну вот не ходят. Я не знаю, мы все, что надо сделаем. Вы нам объявление это дадите. И вернемся на пупе, как говорится. Если моя на. помощь нужна будет, какая -то. Готовы изворачиваться готов, на пупе. Я готов, готов. Отримавши від жертви оголошення, вирішили таки подзвонити. Ну давай. Навіть не розраховуючи на результат. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Перва попитка у нас неудачна. Давай, чувак, давай, давай, давай. О. Алло, Євгеній, добрий день. Я дзвоню по об'явленню по поводу машини. Хочу машинку у вас купить. Ага, я понял, слушаю вас. Тоді мы не звернули на цей ступор уваги. Хочу Это машинку машина, у вас а... купить. А, я понял, слушаю вас. Як виявиться, даремно. Какой черт, подожди секундочку, стоп. Я просто, знаете, я хочу просто подарок папе сделать на 50-летний юбилей. Он очень давно хотел машину, а я как бы не очень много зарабатываю, но хотелось у вас цены просто хорошие, вы знаете, не кусаются, как говорится. Мы сами не кусаемся. <с хорошие <с у нас, и выбор хороший. Но озвучите ваше желание, мы там договоримся, ну, так берем, пригоним. Вот, после этой обетянки и начинается афера. Я просто хотела уточнить, а почему цены у вас такие приятные, скажем так, низкие? Да, все довольно просто, вы понимаете, машины же пригоняются за границы, там, во-первых, дешевле, во-вторых, я сам работаю, сам пригоняю, сам оформляю. Меньше посредней, кроме ниже вы сами понимаете. И все аргументы в него максимально правдоподобные. Извините, как вас зовут еще раз, скажите? меня, ой, я не представилась, извините, меня Кристина зовут. А, Кристина, очень приятно. Взаимно. Кристина, ну, смотрите, сейчас, на самом деле, довольно большой спрос. Много желающих купить подешевле, в по хорошем. Ну, это понятно, я да. Но, не... ну, тем не менее, заинтересован, чтобы у нас все получилось. Цвет, пожелание по цвету. Э, вы знаете, нет пожеланий по цвету, лишь бы как-то попасть немножко в денежки. Все-таки я не миллионер. Пока. Хорошо. И теперь, когда я уже майже відчула реальность машины... То, что у нас такое условие, и необходимо сделать предоплату 500 долларов. 500 долларов? Хорошо, конечно, да. ну, я очень хочу просто папу порадовать. Ну, все детали, все вопросы можно обсудить по вайберу, у вас вайбер на этом номере? Да, да, да. Будете довольны, будет папа ездить, все будет замечательно. А я в надежных руках, я так понимаю. Да. Спасибо, с вами очень приятно общаться. до свидания. видишь, он перевел вообще нет только вайбер. Он даже не хочет тратить деньги на телефоне, трындеть со мной. Все, он со мной немножко там поговорил. То есть такой ла ля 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 Я все решу, чтобы тебя красиво, детка, кидануть на 500 долларов. Папа -папа. Или больше. Сколько вы О, сколько на сосу? Сосун. Сосун. Давай ждать от этого сосуна теперь предложение машины. Що в таких аферах особистої зустрічі не буває. Але в нашому випадку стало щось дивне. Ми отримали від нього і фотки машин. Там какой-то форт і І нагадування про передоплату. Це 500 ує предоплати на оформлення документів і будемо працювати. О, і паспорт. Наша улюблена тема. Блин, ну люди ж не понимают, что это не гарантия, что это на самом деле может быть паспорт, выдуренный обманным путем у человека, Нет. обычного человека. Простите мне документы на оформление, уверен, что дальше такие. Да. Что он нам скажет? И это какой-то левый паспорт, а человек получает такой, думает, все, это ж теперь уже я могу пойти в полицию с да, этим, да. поэтому тот, кто мне прислал паспорт, обманывать не будет. Значит, он не так. Да. Да, да, ну хватит вестись на фото с паспортом, ну блин, блин Оля, так не говорят в камеру, если ты говоришь в камеру, то я ребята, я вас умоляю Фото, с... давай я порву на тебе волосы <свят> Фото с паспортом не доказательство и не гарантия, потому что это может быть фальшивое, левое или выдуренное у обычных людей Поэтому не ведемся А особенно если кто-то сразу присылает фото с паспортом, надо напрячься А что это, мол, ты меня так прям уговариваешь <свят> Я убедительно сказала? Конечно. Волосы не успела порвать. Да. А у видмена 500 долларов. Мы же не будем ему присылать 500 долларов, понимаешь? И я пропоную особисту встреч Простите, так не работаю, сейчас много езжу и нет такой возможности. Только предоплата на карту. Уже есть идея. Попереписывайся с ну. А, я Да. Это же ему тысячу долларов. А, -а, -а. а давайте я сразу тысячу долларов принесу. Изольда готова а -а -а. выходить. Вот давайте. Сейчас делаем фотку. Изольдушка, а ты все хорошеешь и хорошеешь. Ой, ой, случайно, ой, случайно. Ой, случайно, ты А він у відповідь. Нормально. Я поняв, давайте встретимося. Приглашала поговорити на Сиськи рулять. <реку> <реку> і ось я на каву і прийшла. Ось вона безпрецедентна зустріч з інтернет-кидалою. Засяга И я пришла до него на каву. Я так рада, что вы пришли. Место, правда, необычное. Какое место необычное? Нормальное место? Нормальное? Ну, но я сейчас немножко по-другому представляю. Сука, безумно, призван. Вы, кстати, ничего, вы симпатичны. Какой кофе? Вкусное кофе. Bueno? Я говорю, бабки давай. Не, ну, тысячу баксов я взяла. а нашу клыков на каву. Не, ну кофе в объем, ну то Какой нахрен кофе? Чего ты вообще ко мне лезешь? Ничего не разумею. Что-то вы, кстати, не похожи на свое фото вайбер. Какое фото вайбер? Такое фото вайбер, его немножко не похоже, не но... Не похоже, похоже или не похоже. Давай, б**, деньги, и все. Подожди, что такое Ты, за... шмара, ты мне деньги вернешь? Крис, аккуратно. Что мы себе вообще позволяете? Ты посмотрите? слышишь меня или нет? Руки, Хорошо, я сейчас отдам, господи. Крис, нам надо 7 секунд, задержи его. у меня тут мозги, Да на свои да, б... деньги, отступай. Чё там? Что за а где она? А вот далее на нас чекает нажданчик. Съела, это ну, кстати, наше. А так ты значит кидаешь людей без безнаказанно. Я кидал Я никого не кидал. А, а что ты, ты так? Чё ты так психуешь? Я не кинула на бабки. Нормально, а вот всё, Я подставила я кинула. Ты при... Я кинула на бабки со слезами. Да, каким хахалем? Ну, что какой-то ну, хахаль? Что ты сидишь, блин, через вайбер, кидаешь людей на предоплату. Какой на какой на, вайбер? На существующие тачки. Кого я, которые... я кидай меня самого кинули. Начинаются. Придумают, что хочет уже. ходу. А, а, то есть ты жертва. Я сейчас вырусь. Охреневший просто чел. Кидаешь, Су блин, тачкой. Да черт, блин. приди сюда, рыжая тебе отдаст бабки. Какой черт? Подожди секундочку, стоп. Подожди, Подожди, так, а вот Кристина же с тобой переписывалась, звала тебя на встречу. Подожди, а окей, ты переписывался а... в Абере с а Кристиной? Кто с кем ты Прис... Я переписывался с, <смех> с... <смех> <смех> который кинул мне на бабки, я заказывал тачку с США. <laughs> <laughs> Стоп, секундочку, а, то есть ты со мной в Вайбере не переписывал? Какой... Кристина, мной... позвони, позвони на номер. На секунду, подожди, ты сейчас можешь терать мне все, что хочешь. Да. Наваливай тут такие легенды. В набирай на мобильную. Да, давай прямо в Вайбера точно. Он мне там не писал? Окей, набираем. Он сбросил. Как да, я могу сбросить? Логично. Да, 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 стоп, секундочку. Судачку. Ты пришел на встречу, э, по, потому что он тебя на нее он сюда... Он пос... дуру какую-то рыжую и сказал, она придет, тебе бабки отнесет, что типа это его шмара. Это он сейчас бросил трубку, потому что он знает, что мы сейчас с тобой разбираемся. А ты реально жертва? Да. Ты кто, б... у него заказывал машину, да. которую он тебе не пригнал. Вот именно. И ты кинул ему предоплату. Да. Он сказал, рыжий принесет бабки, ты меня уже достал. То есть ты его типа дрючил, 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 да, чтобы он я тебе сказал, вернул что бабки? Найдут, чтобы... Он, видите, хотел вот так вот свести счеты. А ему зачем? Я не, не понимаю подождать? вообще не... А вот и ответ. Съела, смени голос, я тебя узнал. Охренеть, просто. Как он может сейчас присылать смс-ки? Да никак! Это этот чувак меня узнал, видимо, по мной помню, ну, когда я звонила. извините, э -э, как вас зовут, еще раз скажите? Э -э, меня у меня не представилась. Gia... Меня Кристина зовут А, Кристина, вообще приятно. Он понял, что я ведущая аферисты в сетях. Он решил... Узнал по голосу. Он просто решил вот там а поизгаляться. Тупо патроли. Прости, пожалуйста, все, давай отпускаем. <звы> а, ah, новый канал, программа «Аферисты в сетях» Рассказываю тебе, что происходит, чтобы ты хоть понял. Слушай, мы для того и проводим расследование, чтобы понять, что происходит. В итоге, чувак, ну прости. Мы реально думали, что наконец-то <звык> мы словим этого... Это чмо, которое реально кидает людей. Я понимаю тебя. Я вообще свои банки ты... ждал. А сколько ты, же, ты ждал? Насколько... Охренеть. Да весь прикол в том, что это, блин, самые ходовые аферы с предоплатой, понимаешь? Когда тебя… Я в первый раз вообще. Вот так вот, знаешь, так, так э, схватили, и ты уже такой, блин, недорогая я машина, хочу, не прорвал, хочу, я понимаю. Я уже думал, я тебя на бью, потому что, <с я думал, если это его баба, то ему просто жопа. А чтоб жопы не было у тебя? Смотри, аферисты в сетях, точно не вляпайся, я тебя гарантирую. Ся далі. Якщо він працює аніматором, заходять. Оп, здрасте. Здрасте. А мне тут сказали сказають. Наскільки заграється молодий дід мороз? О! Якщо запальна гавайка хоче його. Растопыты. А можно откровенный вопрос? Опишем на то, что я пьяный. Папа, давай. <клышко> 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 <клышко>